пошел на охоту. Делите. Ты царь? Ты дели. Хорошо. Вас с коровой 10. И нас 10. Так выйдет поровну. Нас обманули. Верно. Это же такова жизнь. Это возмутительно. И ты еще ждешь справедливости. Он обманул нас! Думал, что мы ничего не заметим. Мы должны протестовать. Ха-ха! Хотела бы я видеть, как ты это сделаешь. Коров было 10, и нас 10. Ужас! Каждому по кору... Не успеешь сказать это льву. Но оставить так нельзя. Представить себя перед львом, да еще что-то говорить, ой, страшно подумать. Со львом надо говорить короче. Я знаю, что надо делать. Слушайте, слушайте меня. Каждый скажет всего лишь одно слово. Одно не страшно? Одно слово не страшно. Ты разделил добычу неправильно, поступил несправедливо. Отдай наших коров. Но начать надо так. Ты... Великий! Верно! Ты царь! Ты справедливый? Ну, а дальше пустяк. Коров наших отдай! Что может быть проще? Ну, пошли! Боюсь, не успеем. Ты... Великий! Ты... Ты справедливый. Коров! Наших! Всех коров себе, о великий!
Возьми, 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 возьми. Важнее всего уцелеть. Как нам повезло. А все-таки здорово мы с ним поспорили. Что значит ум и опыт? Вы обратили внимание, как я говорил с ним? А как я повернул дело к расплате? Ты? Это я крикнула наших. Никто из вас не посмел сказать такое льву. Ах вы! Да все ваши слова годились только на то, чтобы быть проглоченными львом. Я вас спасла. Я спасла вас. Вместо жадного слова «отдай» сказала «возьми всех коров себе, о великой». А зачем нам всем надо было бежать ко льву, чтобы сказать «возьми всех коров себе»? О великой. Когда он и так взял их себе. Где наша корова? Где? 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 Где корова? Где? Где корова? Чем детей кормить? Что мы будем есть? Ой, милая корова! Где она? Как нехорошо получилось. Что скажут о нас наши дети? Но мы все-таки охотились. И не зря. Мы поймали 10 коров. И поспорили с самим львом. Это было великолепно. Да-да-да, дерзко. Смело. Да-да, наконец-то этого наглеца поставили на место. Поставили на место. Поставили на место. Поставили на место, поставили на место. Поставили, поставили, поставили. На место, на место. Поставили на место, поставили на место. Если сказано льву первое слово, помни, должно быть сказано и девятое.